Продолжение Драматичні, трагічні події на півдні і на сході України з нашими гостями Катерина Срацькова, Українська Правда, і Вікторія Придущенка, член штабу Маріум Дружини, доброго вечора, чарівні пані. Дякую вам добре, сердечно, добре. що ви прийшли. Нецікаво читати стрічки новин що саме буває, все одне і те саме. Надзвичайно цікаво безпосередні враження людей, які були. Я знаю, що ви, Катя, тільки приїхали з Донеччини, якщо не помиляю, да, да. Тут вже не переплутав Донеччину Луганщину. Ми послухаймо. какие беспосредние, даже тексты ваши читать это одно, а вот погляд свежий Вам ж то в тому, як приходили референдум, наверное, все вже поняття. Ми за тому приділяємо уваги цим нікчемним речам. Цікава сама атмосфера в місті. Цікаво, чому такі діаметрально протилежні думки з одного боку, абсолютно більшість. Якщо вірити соцопитуванням, кажуть, що ми в складі України, з іншого боку, сотні людей, якщо не тисячі, бігають з автоматами по вулицях і кричать, і нехай нас почують, хоча ніяких. Разбивность, еще до необходимости модернизации Украины, нам проведения того, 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 реанимационных заходов нема мое, будь ласка. Дело в том, что сейчас вот Донецк и Луганск вместе с ним постепенно превращаются в такую серую зону. Mm -hmm. Это очень печально, потому что в Россию, в состав Российской Федерации их никто не примет. Это уже ну, можно считать, что это факт, да? То есть и Владимир Путин в отличие от крымской ситуации, да, он не подтвердил mm -hmm. uh, свое согласие с этим референдумом. Uh, просто вот произошло такое народоизъявление. Uh, люди пришли, для них uh, референдум был праздником, потому что они наконец-то вот решили, что вот с сегодняшнего дня все будет хорошо, у нас все закончится, войны не будет. Но тем не менее uh, инцидент в Красноармейске дал понять, что ничего не закончилось, и возможно еще будут... Да, вот сегодня происходили события в Краматорске, да, uh, между теми группами, вот Донецкая Народная Республика, что это такое? Это силовой блок, который сейчас действует в Славянске, в Краматорске, там и в ряде других городов. А, и это политический блок, это mm -hmm. Денис Пушилин, глава Народной Республики, mm -hmm. там, и mm -hmm. ряд его соратников. Да? Mm -hmm. И они между собой не совсем стыкуются. То есть это немножко разные истории, которые не пересекаются. Они друг друга не контролируют. Mm -hmm. и... Мы, видите, uh... имеем видео mm -hmm. стрелянных в Красную Армию, в Армейскую, Красную Армию, там э, Да, А эти люди, э, Катя, они кто? Это профессиональные российские военные, это силовики, которые пришли на бік. И инши, просто там повышний... а, Смотрите, ситуация the... такая, ну, мы уже много раз uh, об этом говорили, uh, эти люди представились днем uh, 11 мая, представились uh, спецподразделением Днепр, который, как mm -hmm. мы знаем, по структуру МВД. Uh, но они просто так сказали на камеры, мы не знаем, как происходило на самом деле. Uh, единственный момент, который ну, является спорным, это то, что МВД опровергло информацию о том, что это батальон Днепр только вечером, после того, как появились жертвы. Днем, когда этот батальон зашел в исполком, никакого опровержения не было. То есть это заставляет задуматься, ну, кто эти люди хорошо. Все мозги разбил на части, все извели на И заплел. И да, чекал, но, да, да. на автору. Я маю э, запитание до Виктории, и оно досить банальное. Э, читаю про то, что происходит в Мариуполе. Да? с початку хвиля мародерства, З вириванням розеток, після того виходять працівники Метинвесту та інших підприємств, які належать Ренату Леонідовичу Ахметову. І в місті нібито наводиться, я не знаю, навилипи. як там взагалі це відбувається. Розкажіть, будь ласка. Зараз, звісно, коли я нахожу здесь, но тим не мені так самооборонці дзвонять і розказують про ситуації, яка відбувається в Маріуполі. То есть на сегодняшний момент, когда нашего хатлубея, так сказать, вычислили представители так называемой Донецкой Республики, mm -hmm. он был на встрече студентов в университете, и они его выследили, и в одном из дворцов молодежи у них Треболю, была. Треболю, демпресс, представители Донецкой Народной Республики, как они mm -hmm. говорят, с нашим мэром mm -hmm. Юрием Юрьевичем Хатлубеем. Mm -hmm. Они организовали круглый стол и значит, требовали сначала его отставки. Пытание было про Ахметова, там на новый порядок действует. Э, ну потом, вот я вам, я вам рассказываю, mm -hmm. что в этот момент, когда они требовали отставку мэра, никого не было, ни дружины, ни mm -hmm. милиции, никого, были только вот члены этой республики, Донецкой Народной Республики. Mm -hmm. вот. И затем, э, после разговора, я так поняла, круглого стола, произошедшего там. Э, была ситуация, что эти же люди, которые требовали отставки, уже получали, ну так бы конкретно, что деньги нет, но что-то раздавали им уже возле здания ОБОПа. Вот Кто интерес. раздавал? Кузьменко. Вот эта информация. Кто такие далась? Кузьменко? Это один я знаю, кто такой Мустафан я не знаю, вы Один из... Первый был его брат Дмитрий, который провозгласил Питание себя... было про Ахметова и про дружины. Чи правда, что навели они порядок, что они патрулювали место с ее, разом. З милиціонерами не разом патру, патрулюють, ну тепер умови ставить Донецка республіка, що вони будуть патрулювати вместе з ними і з дружиною і з милиції. Mm -hmm. Катя, ви можете мені пояснити, будь ласка, бо у мене насправді в е-е, э, кришу Ахметов виступає там стабілізуючим фактором, дестабілізуючим фактором. Хто mm -hmm. хто там кого розводить, хто кого шантажує, чи там взагалі ніхто вже нічого не контролює, ні центрально. На По моим данным, Ахметов сидит в себе дома и хватается mm -hmm. за голову. Почему? Мне кажется, ситуация абсолютно вышла из-под всякого контроля. Mm -hmm. ну, то есть в Донецкой области действуют банды, криминальные группировки, многие из которых вылезли просто из 90-х. Mm -hmm. Вот это такой массив, который сейчас почувствовал свою силу на волне да, вот этого, такой народной силы. Mm -hmm. И куда он ведет? в серую зону. В серую зону. Вы видите такую необеспеченность? Я бачу то, что милиция фактически она не работает. Угу. Ей поставьте хоть 10 дружин, угу. если она не выполняет свои функции, угу. то о каком порядке можно тогда вести что мы будем работать в этой ситуации? Ну, власне, ну, вы... Я даже не, вообще не знаю. Я считаю, что в данном случае нужно заниматься тем, что заставить милицию выполнять свои такие прямые обязанности, которые они должны вы делать. закликаете до массовых расстрелов наших Нет, милиций? Нет, зачем Тупити до массовых? В них? Шутка. Может, дурна, да. Ну, а как, як, если они не работают, то какая сила может их принести? Ну, вот, працювати? например, мне кажется, деньги. Да? Деньги? Да, я, подозреваю, что вообще, в принципе, в и Луганскую область могут спасти вот деньги, повышение зарплат и какие-то гарантии. А звідки на это взяти деньги? Это дотационные регионы, это означает страна, которая стоит на меже дефолту, Мусят людей. И в этом состоит главная проблема в общем mm -hmm. всего государства, что людям, у людей реально очень, очень низкие зарплаты, mm -hmm. и их это заставляет идти на любые, вот, на, ну как бы, на содействие вот той власти, которая вот сейчас, да. То есть они чувствуют, что от Донецкой Народной Республики они могут что-то получить, поэтому они пытаются с ней сотрудничать, идут на компромиссы и так далее. Ну, что-то, вот, например, э, информация о том, что дружинник э, Ахметова получает зарплату и плюс 350 гривен в день дополнительно к зарплате за то, что он там потом еще mm -hmm. ходит дежурит. Ну, это, That... вот такие. Правда? Це это вот как... Люди говорят. Да, люди рассказывают. Баба-баби сказала. Баба-баби, а это... Вы знаете, как я работ... людей... Да, это те, которые вот докладывают о разведке. Самооборона, она, хотя и существует, так бы сказать, ну не в открытую, но разведку она свою ведет. Ну, я, есть, ну, я вас витаю, хоть одна розетка у нас э, в Украине И э, да. не буду уже пытаться, кто ее организовал, какая широкая у вас агентурная а, сеть. Агентурная но... сеть такая, что и прекрасно, как бы, я не знаю, что происходит в этой, внутри Донецкой Народной Республики. Угу. А и, что как, там происходит? До всего? начала, я вам могу сказать, что до начала 9 мая этих событий, которые произошли, захват УВД, мне сообщали о гнездах снайперов, которые потом стреляли, стреляли угу. отстрелили, стрел І mm -hmm. как бы, ну, я цю інформацію предоставляла Андрій mm -hmm. Валерію Валерій mm -hmm. Люди часто мене питають на вулицях, пишуть між іншим, і в сітках соціальних, скільки е, донець, жителів Донецької і Луганської області, я вибачаю, це пишу, що, що, що слышу, то пою, мають заплатити Україні, щоб вона залишила в своєму складі. Попитання. Так, да, воно дурне, я не поділяю. Думаю, що це дурість, що це гуманітарна катастрофа, але настрої роздратування, щоб ви розуміли, в центральній і в західній Україні наростають з кожним днем. Вони кажуть прямо люди, вони нічого, ви, нічого не вносите до національного проєкту ви не збираєтесь це робити, скільки це буде тривати, ви каміння на шиї України, ви не даєте Україні розвиватись, ви це самі це чули, знаєте і бачили. Да, да дело в да, тому, що потрібно нужно, нужно понимати, давайте. що якщо Україна не хоче бачити Донецьку, Луганську область, я не сказав Україна, я сказав багато людей в центрі і на заході країни. Ну, будемо говорити і так, що... да, mm -hmm. ну, то есть, понятно, що мені не розділяються, але якщо вот большая частина людей, в тому числі люди, які зараз знаходяться при власті в Києві, вони хочуть бачити Донецьку в составі Украины, то нужно готовиться к тому, что это будет вторая чечня. Потому что это будет происходить у нас прямо под боком. Вот э, те события, которые происходят сейчас стрельба, криминал и так далее. Это вторая Чечня. Это ну, вот, нужно просто об этом подумать. Вы готовите в умовах в другой Чечне. Нет, конечно. И многие э, сейчас люди проукраински настроенные в Мариуполе они просто тоже обижены, потому что получается, что брошены властью, что власть ничем не ну, ни, ни... это... что такое мародерство в городе, где э, как бы спалили банк, спалили. горесовец палили ОВД, спалена розбиті вітрини магазинів центральних ринків все це відбувалося якби, ви понимаєте, грабёж, простої грабёж і мародёрство. Требіще того я вам скажу, що і... Губарев перепрошував, заявивши, що створив політичну партію Новоросія. Тобто це це що означає, що кримінал починає інститу... інституціоналізуватися на політичному рівні? Зобразку цьому дозволити до партію зареєструвати. Хоча зараз, конечно, це, это... ну, тож есть... Возможно, все, наверное, наверное. И у меня вопрос ну, вообще... тоже да. по дружинам, совместное патрулирование. Сначала разграбили и разворовали, а потом будут это ходить, патрулировать и охранять. Тоже очень хорошо. Как вопрос. вы оцениваете перспективы выборов 25 травня в Мариуполе, на Донеччине, в в районах? Ну, у нас, я могу сказать, что про украинские настроенные, они действительно обижены. Вот есть информация, я вчера общалась, э, общалась с Антоном Геращенко, это советником Авакова, и он мне сказал такую фразу, что в Мариуполе всего полторы тысячи людей, которые поддерживают Украину. Это неправда. Угу. Я вам говорю, что очень обижены, потому что нас много, но из-за того, что вот действия власти, милиции, которая явно у нас сепаратистски настроена. Она давайте... не настроена, она не настроена никак. Да? Она да, да нет они, они действительно настроены в Донецкую республику. И Есть нужны такие? деньги? Ну это, это просто. Ну вручу может вручу быть да. да, потому что в э, расчет такой пять настроены сепаратистские, один проукраинский. Это цифры такие реальные события mm. сейчас, которые вот находятся в милиции Мариуполя в данном случае. Mm. И люди очень обижены. Я не знаю, пойдут ли они голосовать вообще и поддерживают ли не будут поддерживать президента нового и, и, власть. Как бы. вот это очень интересный плюс. А обиделись все, получается. И сепаратисты обижены на власть, и те люди, которые как бы, ну, хотят быть, жить в единой Украине. Только они не видят, что их хотят или что они кому-то нужны. Вот так вот. А они сами себе потребны? вот как бы тоже сами себе потребны, это те люди, которые у нас вот собирались общественность, это ну, и профессура и уни университетов проукраинская, у нас очень такая молодежь, студенты, ну, те митинги, которые были, как бы это, те люди самодостаточные, уверенные, и, тем, и та молодежь, которая, я так думаю, что принесет Украину немалую пользу, то есть это вот, можно сказать, свет действительно того Мариуполя у нас, вот. я не говорю, что нации, но Мариуполя, да, Mm. В отличие от тех, которые сейчас создали Донецкую Республику, которые сами не знают, чего они хотят. Uh... Тут, бачите, яка справа. Но, вибори там насправді під великим питанням. Ми маємо інформацію про те, що в Донецькій області, і це радник голови Донецької обласної державної адміністрації Валерій Жалдак сказав. А губернатор там, наскільки я розумію, формально все ще Тарута, правильно? Так, так. Да, він сказав, що люди не неохоче долучаються до роботи як в окружних, так і в виборчих комісіях. І, Очевидно, це пов'язано, як вони думають, і напевно вони мають підстави так думати для загрозою їх життя. с тем, что им снова э, мало э, платить. То есть выборы, иными словами, могут быть отбиты с банальных причин, там взрываться ничего не потребно, просто ну, не дело беру. в том, что, вот на, например, на референдуме, когда он проходил, ну в кавычках, да, мы все это mm -hmm. говорим референдум. Mm -hmm. э, люди приходили, вот представители Донецкой Народной Республики приходили к э, директорам школ э, и требовали, ну сначала просили, да, потом требовали открыть участки. Для того, чтобы проводить референдум. Если директора не соглашались, они начинали давить да, психологически морально. Uh -huh. После этого, конечно же, этим людям, этим директорам школ там, и других там, заведений, где-то все проводится, конечно, им будет некомфортно проводить выборы, потому что ну, может произойти все что угодно. К ним могут также прийти и, и потребовать не открывать участки. И тогда мы будем иметь обратную да, ситуацию. Просто часть участков не откроется. Mm. Вот. А часть людей, конечно, не пойдет голосовать, потому что многие не видят э, своего кандидата в президента Украины. Ну, вот для Донецкой, и Луганской области вот нет, вот, они так говорят, у нас нет там своего кандидата. Допкин, Тегибка, Королевская, это Никому, не верят. Никому не верят. Вот Пушилину верят. Пушилину. Да. Стрелкову ты... могут mm. поверить, наверное. Mm. Эта ситуация имеет вообще развитие? Но, на самом деле это очень серьезно. Они остаются без политического представительства. Так, вони будуть сірою зоною. Добре, зрозуміло, що допомогу. Ну, Хто за нього буде голосувати? Я не знаю, він кандидат в президенти, шанована людина, все ж таки губернатором був. Так. А що ви смієтесь, їй-богу? Ну, гріх смітьну ну, на, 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 на сам діда ну, не смішно, тому що людям не да. за кого голосувати, вони просто не підуть і легітимними визнавати вибори не будуть. Ну, добре, це все добре, прекрасно. Вони не визнають для себе хочу це угу. Вони ми не визнаємо вибори, ми їх там не проводимо і так далі. Гроші кожен день де брати, і ти куди на метенвест працювати? Куди буде метинвест продавати своє залізо в Гондурас? Ну, ну це ж ну, просто як угол дома. Да, це угол, а це ж не азов сталь, а морсь, морський порт. Ну і Личача, так, завод Да, Завод да, я, это я молчу в, в тряпочку, Да? Що буде завтра, після завтра, після після завтра? Це буде така сама ситуація як з Кримом, чи, чи як? Це? Люди головою думають, чи, чи вовче одняло. Мені кажется, вообще однялась Росії вот, про Російська пропаганда. Это, mm -hmm. Действительно промивання мозгов. переключилась где-то кнопка, и они уже теперь вот не видят, хотят вот того, той жизни, чего-то они там себе придумали, и что вот это так будет, и им кто-то придет, и это как бы, ну... Пушили. Да, Живут конечно. Смотрят российское телевидение, там у многих отключили украинские каналы. Смотрят российское ТВ, видят, как в Крыму хорошо. Сумно на веселом. Если, я писал герой, как сказал герой Ильфа Петрова, товарищ Бомзе, есть ли выход из этого исхода? Ну, я Давайте так... про Выход один, это когда есть государство, в котором есть нормальная милиция работает, и все государственные органы, тогда есть выход. А когда его нет, тогда о каком выходе может идти речь? У нас нету там фактически власти. Mm -hmm. вот, если, вот, например, если говорить об Одессе, я вот недавно общалась с Зоей Казанджей, она теперь вице-губернатор yeah, Одесской yeah. области. Жуткая история. Ну, то, что там произошло, это, конечно, жутко, но как они решили выходить из ситуации? Вот Зоя мне говорила в интервью, что Сейчас э, невозможно помирить э, пророссийских пророссийски настроенных людей и проукраинских настроенных mm -hmm. людей. Потому что политика, она только разъединяет. Да. У тебя есть свое мнение, у тебя другое. И вы никогда не сможете ну, договориться. Родины Но Но да. что, э, что объединяет от одесситов, э, то что они очень любят Одессу. То есть они патриоты своего города. Да. И в этом плане, конечно, ситуация в Донецке и Луганске гораздо хуже. Потому что трудно быть патриотом таких городов. Трудно? Вашко будет патриотом такого места, как Мариуполь, да, Ну, Мариуполь, наверное, не важно. Я так no. думаю. Он немножко отличается от Донецка, где no, даже и я, я немножко да, да, отличается, да, mm -hmm. как бы очень сильно. И я так думаю, что есть патриоты. А Через, не можем вас не нас а счастлив маленькой веры, что изменилось в Мариуполе, на краще? <laughs> Наверное, вот, наверное, нет. Наверное, нет. <рес> так все и звать. Маю еще одно запитание, может, уже перед останем э, до Катерини, про, але про долю Олега Сенцова. Я глядачам нагадаю, що це режисер, якого ФСБ затримало э, в Симферополі, заарештувало фактично. Mm -hmm. І ми що знаємо про його долю? Ми знаємо, що він знаходиться зараз в ФСБ. Он... Ну, інформація про те, Как он поживает, как у него со здоровьем нету. Единственное, что мы знаем, что ему предоставили адвоката. Mm. То есть у него есть а некая защита. Uh -huh. я, вопроса, он, не крымского. Не крымского. Крым. Крым это крымского. же у нас отдельный народ. Да, ну, что цены няшный будут. Адвокат и прокурор. Да. <связ> Но ну, ситуация, конечно, там серьезная, потому что ему пытаются навешать там кучу всего. И, в общем, он там ну оттупает. да, копал канал Бомбей Лондон. Я это понимаю. Да, да. Да. При этом странно, вот. да, что расследованием человека, который участвовал Там, на Майдані займаються російські спецслужби по чому mm. да? хоча він живе на території України все те mm. время і є патріотом. Я маю для вас перед тим, як подякувати вам за цю розмову, яка рве моє серце, повірте. Одне mm. питання, яке теж рве моє серце, бо мені його люди ставлять на вулицях. Я людина, яка їздить в маршрутках і в метро, хапають за руки і питають. Одне з питань таке. Чому український я зараз прочитаю це, це жахлива чергова новина? Сьогодні сім, сім наших хлопців з 95-ї аеромобільної бригади загинули, їх обстрілювали просто з гранатометів біля Краматорська. І люди питають, в метро, чому повинні гинути українські хлопці і лити свою кров за тих, хто не хоче жити в Україні, хто не почувається українцем. Я не знаю, що відповідати, що мені сказати. Навчіть мене. Я серйозно питаю. Но пускаю очередьу я не маю, что шалик повести. Я даже тоже не могу сказать, но, э, во-первых, все равно не все люди не, не хотят жить в Украине. Ну, не говорите, там Донецкая возможно. Многие очень запуганы. Учтите, что они боятся. И боятся вот именно вот же той власти, которая была всегда у нас там. Будем говорить, открытая, бандитская. И она осталась, она никуда не ушла, она никуда не делась. Она там есть, в реальности есть. И поэтому mm. как бы... Ну здесь... да, я, я пытал Ивана Стойка, чем выделяется теперешняя влада от предыдущим? Ну так что-то вот и не mm, Вы Ты понимаешь? Ну, yeah. Нынешняя власть отличается от предыдущей тем, что она очень слаба. Mm -hmm. И революция, которая произошла, не была ничем подкреплена mm -hmm. и не была защищена. Mm -hmm. И вот мы сейчас видим результат, что все разваливается. Ну то есть все развалилось и до сих пор не склеилось. Вот когда оно склеится, тогда мы будем понимать, за что гибли эти ребята и с той, из другой. Жалко всех, жалко и людей со всех сторон. Да? Ну, Останется, совсем. Вы Оно склеится, как вы думаете? Надо над ну. этим работать вообще-то. А Всем. я вообще всегда оптимистка, я ну, по жизни. Если не верить в это, тогда не стоит, наверное, жить, я так думаю. Ну, просто не нужно оставлять, вот, не, не нужно говорить, э, пусть отделяется Донбасс, пусть отделяется Луганская область. Мы можем вообще все отделиться, и тогда мы никогда не склеимся. Нужно искать вот какие-то точки, общечеловеческие ценности, которые могут нас объединять. United we stand. Только объединены мы выставим. Дякую сердечно Виктория Придущенко, Мариупольская дружина и прекрасно не менш, чем Вікторія. Катерина Сергацького, «Українська правда» були гостями нашої студії.